Всем доброго времени суток. Сегодня хочу вам показать вот такое вот гомеопатическое средство от кашля. Это Стодаль. Знакома я с ним уже давно. И при беременности я его пила, и когда кормила грудью, и детям давала. Ну и вот в этот раз педиатр нам тоже его прописал. Он эффективен больше всего в таких легких видах кашля, если там у ребенка трахеит, либо, мне кажется, при бронхитах разных и пневмониях вряд ли этот сироп поможет. Но вот при начинающем кашле он будет, мне кажется, в самый раз. Ну и к тому же не настолько вреден. Итак, что здесь у нас? Показания к применению: симптоматическое лечение кашля, различные этиологии, то есть и сухой, и влажный кашель. Противопоказания: повышенная индивидуальная чувствительность к отдельным компонентам препарата. Способ применения, то есть для каждого возраста своя дозировка есть. Побочное действие. Так, написано, что не было, то есть данные отсутствуют. Насчет побочных действий: передозировки тоже не было зарегистрированы. Так, взаимодействие с другими лекарственными препаратами. Тоже написано, что данные об этом отсутствуют. И это не исключает, прием препарата не исключает лечение другими лекарственными средствами. Также уж написано, что необходимо проконсультироваться с врачом. И при беременности в период лактации, кстати, тоже необходима консультация врача. На возможность управлять транспортными средствами, работать с механизмами не влияет. Вот, в принципе, все. Такая коротенькая инструкция. Сам сиропчик выглядит вот так. То есть прозрачный, очень приятный, очень вкусный, я бы сказала, сладкий. И текстура такая, немножко, как это правильно сказать-то, такая текстура сиропа, то есть не жидкая, слегка такая густоватая. Что касается эффективности, действительно много раз этот сиропчик, это средство от кашля выручало, и причем даже после родов, прям совсем после родов, я очень сильно заболела, очень сильный кашель был, и вот данное лекарство, точнее гомеопатическое средство, очень даже мне помогло. Я с помощью него вылечила свой кашель. И, в принципе, детям тоже много раз помогал. Так что, если вы верите в гомеопатию, то я советую, а если не верите, то тут уже, мне кажется, надо что-то другое. А так, естественно, необходима консультация с врачом. Всем большое спасибо за внимание, не болейте, до свидания.